Ситуация в зоне АТО обострилась. Боевики ведут обстрел из тяжелого вооружения. Об этом сообщают в штабе АТО. По словам полковника Андрея Лысенко, по всей линии разграничения, за исключением восточной части Луганщины, ведутся вооруженные провокации противника. Со стороны боевиков было зафиксировано 5 эпизодов применения 120 миллиметровых минометов, три случая обстрелов из ствольной артиллерии, а также факты использования танков. Пресс-секретарь АТО сообщил, что в столкновениях с террористами погибших нет. Двое украинских военных получили ранения. В свою очередь председатель Луганской областной военно-гражданской администрации Геннадий Москаль сообщил сегодня, что из-за взрыва гранаты на Луганщине погиб боец АТО. Боевые действия превратили один из украинских городов в руины. Об этом сообщают очевидцы. В интернете появилось видео из Углегорска Донецкой области. Боевики незаконного формирования ДНР установили контроль над городом 5 февраля. Немногочисленные местные жители, оставшиеся в городе, сообщают об отсутствии электричества, воды и тепла. В сюжете видно, что часть домов разрушены. Уцелевшие строения имеют многочисленные следы от попадания пуль и осколков разорвавшихся снарядов. Автор видео утверждает, что город поврежден на 80%. Далее, без комментариев. Здесь были ожесточенные бои этой зимой. Вот так здесь все выглядит. Сталинград какой-то. Народу практически не осталось. Город ⁇ призрак. В славянске реализуется проект ⁇ Как распознать бытового сепаратиста ⁇ В городе распространяют листовки с напоминанием об ответственности за сепаратизм. Подробнее о реализации инициативы рассказал Твд активист. Как распознать бытового сепаратиста? Это инициатива Украинского кризисного медиацентра совместно со службой безопасности Украины и в Славянске она проходит при поддержке Славянского городского совета, в частности нашего отдела отдела внутренней политики, распространяется через активистов, которые... Они безразличны к судьбе нашей Родины, поэтому распространяют они это в подъездах, в местах для размещения рекламы наружной. Вот. А также мы передадим это коммунальным предприятиям, чтобы максимально распространить эту информацию, для того, чтобы скажем так, те граждане, которые предают нашу страну и нарушают закон, чтобы они воздерживались от таких действий у Краматорского прокурора нашли более 5 миллионов гривен. Об этом сообщает Генеральная прокуратура Украины. Продолжается досудебное расследование по делу Андрея Сухинина, которого задержали вчера в Мариуполе во время церемонии представления нового прокурора Донецкой области. Задержан также заместитель Сухинина. Правоохранители провели обыски по месту жительства и работы. Во время этих следственных действий изъяты 110 тысяч долларов США и 2 миллиона 750 тысяч гривен, а также документы и записи, которые свидетельствуют о ежемесячном получении взяток от предпринимателей, которые занимались как легальным, так и нелегальным бизнесом, отметили в ГПУ. Советник главы МВТ, народный депутат Антон Геращенко, уточнил на своей странице, что задержанный прокурор Андрей Сухинин подозревается в том, что он покрывал незаконные пункты приема металлолома, незаконную торговлю спиртом напитками без лицензии, запрещенные залы игровых автоматов. Боевики отпустили из плена 16 человек, среди которых бойцы вооруженных сил Украины и военный священник. Журналисты общественного телевидения Донбасса в Краматорске поговорили с освобожденным капелланом и бойцом ВСУ. Подробнее в сюжете. Затримывали, даже, ну як затримывали, я выполнял все их приказы, то есть легкий напил голову, руки за голову, это я делал, но Пригали, били, при затриманні це було. Стріляли, то угроза життю була, одразу, як чайки кинулися, що можна було вкрасти з машини, вони вже то покрали. Не туди ми заїхали, куди треба, і там попали в полон. Зразу там, де нас. Допитували, вращалися жорстко, нормально збили, ну як допитування робили. Потім ми попали на територію СБУ і там до нас відносились добре.